опять я, Алиса. сейчас я буду открывать вот такой пакетик шоколада. Я уже открыла, но не посмотрела, что там. Там только вкладыш, а что там, я не знаю. Давайте посмотрим. Там блин, не я, не, я не, знаю, почему оно э, без э, то, пакетика, ну, прозрачного. Почему-то без, может, ошиблись, либо забыли. Такая вот. прикольная Вот. С розочками. Такая вот. Мэнди Василия. Она редкая. Я уже знаю, у моих подружек есть такие. Она одевается на карандаш. Сейчас я покажу кладыш. Вот, не кладыш, а вот такой вот очень прикольный этот вот, колечий такой пакетик. Вот, С буковочка здесь тоже. Тут, тут написано Шопкинс. И с второй стороны тоже Шопкинс. Такая вот она бирюзовая. Так она видит внутри. Вот, прикольно так. Тоже s буквочка в середине. И, ту, и тут есть номер 168. Сейчас я посмотрю на клавишек. такой вот у нас большой вкладыш с такими вот шоппинцами. Вот. Вот и вот. Так, мне попалось вот. Сейчас вам покажу. Вот. Вот это вот. Вензевеселье. Вот, видите? Зелененькое такое. Это значит редкое. Вот. Смотрите. Білим от таким, от. позначається розповсюдження з зеленим, рідкісним рожем, дуже рідкісним синім, спеціальна серія. От, Отаке, типу, золотисті, перламутрові, дорогоцінні. Ось, ось. Тут це позначено. Так, вот такая вот упаковочка, очень прикольная. Вот такая тут телефончик. У меня есть, кстати, телефон. Сейчас я могу, могу вам показать. У меня вот. Есть три корзинки. Вот. <реклама> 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 а, вот, а мои родители заходили. Вот. Это телефон. А здесь отпало, ну ничего. Вот телефон такой вот, который есть на вкладыш. Вот такой вот. Здесь вот, сейчас я просвечу. Номер, номер 07. А так 15. Вот. Вот, прикольненькая. Прикольненькая такая упаковочка. В середине ничего такого нет интересненького. Вот. Ничего нет. Вот. Мне попала такая вот Венди Они похожие. старший. Сейчас я поставлю телефончик. Вот. На, у нас вот такая. Вот, у меня есть такой вот холодильничек еще прикольненький. Вот, они похожие очень, как я вам говорила. Вот. Да, очень прикольные, похожие. Я буду одеваться на карандаш что я вам почти, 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 все показала. Вот. Сейчас я поотмечаю, какие у меня шоткинсы есть, каких нету. Так где-то. где-то. Вот. Холодок. У меня есть, у меня есть радио, супер редкое. Очень прикольный телефончик про Так, потом. Сейчас это значит. Выпечка капкейк. Было 2,1. Загубился один. Так, попрог зелененький. Э -э, вафля фафля. Вафля тафля. То есть. Так, что еще у них здесь есть? Вроде бы больше ничего. Кстати. Раз, два. Стоп, что-то еще у них есть. Стоп. А, раз, два. Три три, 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 четыре, пять, шесть. А где сёмый? Он ну, стоп, на точно Винди веселее еще же. Вот. вот такое вот, вот прикольное ручка. Вот у меня есть э, с категории выпечка. Э, вот Винди веселее и капкейк. Потом у меня в категории капелюшки ничего нету, вот категории зутя тоже, с категории сладощи есть поп попрок, именно попрок, не попкорн, вот. Еще у меня есть вот вафля тафля. And, так, потом у меня здесь есть, здесь есть многое по поводовой техники, вот например, как холодильник, холодок. Очень прикольное радио и ретрофон. Так. Ну все, больше у меня нет с третьего сезона. Я сейчас вам покажу все красные фигурки, все синие, все зеленые и так далее. Я сейчас нажму на паузу, потом вам покажу. Я уже все распределила. Красных фигурок у меня три. Первая это эльтрафон, такой прикольненький. Давайте на карандаш. Потом вторая фигурка красная, это Венди Веселье, которую мы с вами открывали сегодня. А потом, так, сейчас я сделаю, чтобы вам было лучше видно. Потом попкорн, прикольненький. А теперь приступим к категории синие, у меня их две. Вот, со второго сезона Вермишель, Бетис Пагетис и Швабра Кадабра. Так, приступим к фиолетовым. У меня их тоже два. Такие. Так, теперь коричневые. Такие вот. Две. Вот. Потом белые. Сейчас переставлю больше, чтобы хорошо видно. Вот. Чайник первый белый. Кокейк первый белый. Третий белый. Четвертый. И пятый. Так. Приступим к категории зеленые. У меня их прикольно. Четыре. Ой, три. Ой, четыре, да. Еще один. Вот, первый борошно. Э, так вот, это тоже третьего сезона такой вот ботинчик. Потом утюг. Вот. Зеленый. И попрок. Тоже зеленый. Зелено-желтый. Потом осталось, осталось у нас еще три категории. Ну, синие. Это чуть зелененький такой. Но я решила их съездать в одну категорию. Эм, теперь розовые. Утюг розовый. Э -э, капкейк. еще такой вот. Еще. Приступим к остане категории. И у нас супер редкий. Угадайте, что это за Шопкинс? Из зада. Наверное, вы думаете, что это радио. Кто это думает? Вы, вы... правильно угадали. А кто думал что-то другое? Вы не угадали. Это радио. Вот такая прикольная, можно за ручечку типа так вот держать. Это моя самая прикольная фигурка. Мне она сам самая самая больше нравится. Вот она любит катать вот эту вот. Она очень такая вот вместительная радио вот. Видите на вот этой вот штучке она вот держится. Видите? Прикольно так. Вот. Радио называется. Такой вот прикольный телесный цвет. Она супер редкая радио. Очень аккуратно показываю. Ладно. Не это моя мама заходила. Так, подписывайтесь на мой канал. Ставьте пальчики вверх. И всем пока. У меня еще будет очень много интересных видео.